Ребят, добрый день, с вами СТО Автопочини. Сегодня сделаем небольшой обзорчик по машинке Hyundai Solaris. Как всегда, у нас бюджетный вариант. Проблемка в том, что прокладка под головку пробила. У нас будет заменена прокладка ГБЦ и замена сальников клапанов. Ну, как всегда, у нас здесь бюджетный вариант. Машина работает такси. Хотим, как говорится, все подешевле. Ребята работают на своей машине, но почему-то решили поставить все не оригинально, подешевле, как всегда. Вот прокладочка под головку, это фирма Stellax. Довольно-таки недорогая, металлическая идет. В принципе, по качеству не могу сказать, но я думаю, для бюджетного варианта сойдет. Вот сняли головку, отшлифовали уже, поставили сальнички клапанов. Будем ставить ее на место. И что я ему хочу сказать? Газ — это дешево, хорошо, но клапана, конечно, выходят из строя очень быстро. Поэтому мой совет, когда ставите ГБО, то есть газ, нужно, конечно, регулировать клапана непосредственно под газ, если все время ездите на газу. Вот смотрите, хочу вам показать. Это с нее были сняты сальники клапанов. Видите, настолько они дубовые. Уже просто вообще, я не знаю, как они работали на этой машине. Ну, могу сказать так. Hyundai Solaris этот прошел почти 280 тысяч. Что самое интересное, ни разу ничего не менялось. Вот. Сейчас купили сальники клапанов, это поставили, это фирма Victorens. Что по большому счету, что оригинальный сальник стоит в пределах 100 рублей за один маслосъемный колпачок, что Victorens немецкий. Но мы почему-то даем предпочтение этой компании, немецкой фирмы, и ставим их, потому что уже много машин собрали на этих запчастях, и качество очень приличное, даже может быть где-то в каких-то моментах даже и лучше, чем оригинальный. Ну, конечно, здесь можно поспорить, но нам нравится больше с этой компанией работать. Так что вот такой вот сальничек, видите, ну, то есть ни о чем. Он настолько, он даже не продавливается, то есть у него уже настолько задубела резина. Ну что, ребят, вот мы и подошли к завершению. Завели мотор, работает, прокладочка ГБЦ поменена, сальнички клапанов поменены. Сейчас вот идет дымок, обгорает герметик. Ну что ж, я думаю, хозяин будет доволен. Сейчас уже позвонили ему, скоро придет за машинкой. Ну, пока все работает хорошо, ровненько. Конечно, хотелось бы поменять еще свечи. Посмотрели на его катушечки, они тоже уже не первой свежести, уже немножко обмотаны там и изолентой, и всеми делами. Ну что делать? Что делать? Подписывайтесь на каналчик, ставьте нам лайки. До новых встреч!